Так, давай-ка поснимаем красоту. Мы поворачиваем. Ну смотри. Нифига у него мотор. 325 лошадей. Ну, понятно. Телка, смотри, повисла и висит. Блин, полтанка. Так, Димка, волна. Владивосток на горизонте. Это все русские, вон подножье. Васька с Олей там живут. Вот на вот этой сопке я был, Дима. Вот сзади уже которая.
через проливчик идем. Но чтобы красоту увидеть. Да, нихуя, 68, 69 пробежал. Ну, Короче, 70. 70 километров это классно. Ну вот это чьи суда? Что это такое? Не знаешь? Военные, нет? Знаю, но они оформляются, я как говорил. А, Чем там оставишь? Лучше они оформляются долго. Зачем? ловец 2, ловец 1. Ну, значит, какие-то рыбаки. Да, какие-то рыбаки выложены.
мясо, говорю. Ну, соседи эти остались. Соседи одни остались, говорю, которые были. Ну. Ну все, вырубаю. Пришли.